Слава Украине! Привет всем от Полонского, друзья мои! Что, бавовна опять у нас, бавовна, да. И бавовна в Курской Народной Республике. Надо сказать, что бавовна туда прилетает регулярно. Я только вчера рассказывал о том, как разнесли располагу рашистов во временно оккупированном московитами Рыльске. А сегодня во временно оккупированном московитами Глушково, это помните, да, по нашим действиям в Курской Народной Республике. В Глушково наши так и не дошли, но рядом были бои. Однако сам населенный пункт пострадал исключительно от действий путинских бандитов. То есть они его полностью разграбили, отмародерили. Ну, как обычно, куда попадают путинские вояки, там ничего не остается. Да, и, собственно говоря, вот в этот разграбленный рашистами Глушково, они же, собственно говоря, и зашли, завели свои воинские части и разместились где можно и где нельзя. Надо сказать, что так же, как и Рыльск, вот это Глушково, оно в основном эвакуировано, и в настоящий момент путинские боевики имеют возможность мародерить там все, что под руку попадает, живут в любых зданиях. Представляете себе, как живут. У нас в Ирпене они жили приблизительно точно так же. Я никогда не забуду, как люди заходят к себе в квартиру уже после освобождения, а значит, рашисты, вот те же самые, они не знают, видимо, как пользоваться унитазами, они гадили мимо унитаза. То есть, как это можно делать, я не представляю. Ну, о том, что квартира была полностью отмародерена и украдено было все, вплоть до женских прокладок, я даже не вспоминаю, это само собой разумеется. Вот. Но не суть важно. В этом же Глушково сейчас вот то же самое происходит, путинские там грабят, вот, и в оставшихся домах они там делали себе располагу. Соответственно, наши дроны следят, оставшиеся там патриоты, антифашисты тоже за этими всеми вопросами следят, отслеживается все. И вот узнали, что в военкомате там, собственно говоря, путинские бандиты устроили себе расположение, да. Вот. Ну и вчера туда прилетело как следует. Как это выглядит, вы можете посмотреть у нас на телеграм-канале. Внизу в описании к данному ролику есть ссылочка. Можете глянуть. Ну, там прямое попадание, скорее всего, я думаю, Хаймерс. Почему? Потому что соседние дома не задеты. Исключительно точное попадание в сравнительно небольшое здание. Соответственно, очень точная наводка. Мог быть либо Хаймерс, либо снаряд с наведением. Вот. И, собственно говоря, вот они туда попали. И от здания, в котором базировались рашисты, не осталось совершенно ничего. Что, собственно говоря, и требовалось доказать в этой ситуации. Не может быть путинских этих боевиков на святой украинской Курщине. Не может быть их там и не будет.